Избавиться от воров на Радоницу, на цветущем болоте, к хозяину болот. Найдите цветущую канаву, пруд, мини-озеро или принесите туда букетик полевых цветов. Заболоченная подойдет из лучины реки. Ритуал 3 недели плюс, минус от Радоницы. Прийти и сказать, если принесли букет, то его после оставляем. Хозяин всех болот на Радоницу. В момент, когда болото зацвело, пускай в пучине все воры завязнут, ко мне никто не подойдет, ни к моему дому, ни к моему порогу. Прошу заклято. Работает как сохран имущества 1 год после повторить. Вот это такая канава осушительная. В ней растут желтые цветы, как желтое поле. Но это может быть любое. Если у вас реальное болото есть, вы можете прийти. Это, конечно, самое сильное. Но это тоже очень хорошо работает. Тут очень много цветов. И желтые кусты с желтыми цветами еще растут. Получается золотое поле. И просите сохран.